Всем привет, ребята! Меня зовут Зарина, мне 11 лет, и сегодня я буду разбирать двигатель, который сломал мой брат. Этот двигатель у нас был на восьмерке 773, и он у нас стуканул. И сейчас мы выясняем, почему это случилось. Во-первых, мы снимаем вот этот ремень. Сейчас мы будем откручивать ролик. Давай. Сейчас мы снимаем вот эту клапанную крышку. Вот я сняла клапанную крышку, сейчас мы будем снимать ГПЦ. Вот я сейчас откручиваю последний болт, а потом мне поможет брать. Я маленькая, и мне тяжело. Двигатель кушал много масла, и мы видим причину и почему. А теперь мы будем снимать поддон. Вот мы открутили болтики, и сейчас мы снимаем поддон. И в этом мне поможет мой брат, и посмотрим, что там внутри. Ну вот, ребята, сейчас мы снимаем поддон. Ну вот, мы сняли поддон, и видим первая причина, что застрян маслоприемник. Сейчас мы снимем шейки, а потом поршневую группу. Мы сняли шейки и увидели вот эту картину. И вот это являлось стуком двигателя. Вот мы нашли причину, почему двигатель сломался. И на этом видео мы заканчиваем, так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока-пока. Я пошла.